Все-все, wake up, друзья! Доброе утро, день, вечер, ночь. Вы смотрите «Спортзаряд». Меня зовут Дмитрий Чигинев, и мы начинаем. У нас в гостях сегодня победители и призеры всероссийских и международных турниров по фехтованию, члены юниорской сборной страны, чемпионки-красавицы, сестры Даниэла и Виолетта Храпины. Привет! Привет! Я когда узнал, что мы снимаем передачу с девушками-фехтовальщицами, начал гуглить информацию про вас. И был просто поражен, когда увидел, что девушки с модельной внешностью и в таком довольно-таки необычном виде спорта. Потому что, фехтование, насколько мне подсказала Википедия, это в переводе с немецкого означает как сражаться, бороться. Довольно-таки не женское это дело. Как вы пришли к фехтованию? С первого класса мы занимались художественной гимнастикой. Нам очень нравилось. Мы прозанимались 6 лет. Потом у нас начали проблемы с тренером, и мы ушли оттуда. Мы пошли к девчонке на день рождения, нас пригласила. А там был тренер по фехтованию. И он тогда уже нам начал говорить, что собирать, как. И у нас есть такая интересная история, которую родители все время вспоминают. Утром, в субботу, в 8 утра, после дня рождения, мы стали собирать вещи. Все по пунктикам, как нам сказал тренер. Мы собрались, и тут у нас просыпаются родители, видят всю эту картину, и тоже, конечно, начинают собираться на сумки, в машину, и повезли на тренировку. А это все было после дня рождения. Да, и мы приезжаем в зал, и, конечно, нас тренер сразу поставил на аппараты, шпаги, маски, все, костюмы нам выдал, нам очень понравилось, и нас сняли на камеру, и это видео мы все время пересматриваем. Вы, в принципе, всегда вдвоем, то есть вы и в гимнастике занимались вместе, и потом перешли в итоге в фехтование, занимаетесь тоже вместе? Нас сначала Даня очень любила танцы, она просилась у мамы мам, танцы отдай. Она дала ее в танцы, а я просилась у нее на гимнастику, я никак не любила эти танцы, и я пошла на гимнастику. Даня проходила чуть-чуть, но там танцы были такие. Часто носит топ-топ-топ, и она ушла, оттуда. И я за Ветой на гимнастику пошла. Да, начало было тяжко, конечно. Да, потому что у меня данные гибкость от природы, а у Даньки не было. Ну ничего, растянули. Сейчас на фехтовании, в принципе, это хорошее подспорье, то, что вы занимались гимнастикой в свое время. Да, нам гибкость, выпады, растяжка. Тренеру тоже понравилось насчет выпадов, там это все. Вы знаете, отец сестер Уильямс, которые топ-игроки мирового тенниса, говорил, что это был его дальновидный план, когда он отдавал дочерей в теннис, потому что в детстве всегда нужен спарринг-партнер, сестра просто идеальный вариант. У вас в фехтовании, видимо, та же ситуация. Да, у нас та же ситуация. Спарринг-партнер, конечно, нужен, но мы друг другу в боях какие-то ошибки, все подсказываем, помогаем. И папе с нами повезло. Да, у него нет мечты иметь сына. У нас мы его всегда поддерживаем. Если он говорит: девчонки, пойдем со мной в футбол поиграем, мы идем. Баскетбол, волейбол. Мы как-то раз пошли в футбол играть. Нет, мы были на пляже, загорали, да, и там папу позвали играть в футбол. Да, мужики даже, не парни, мужчины. И они такие говорят: пойдем с нами играть, папе. Папа говорит: я с девчонками со своими. Они такие начинают говорить: девчонки, нет, как? Они сейчас ныть начнут, ноготь сломали, там, пальчик подвернули. Да, не будем играть. Да, не будем с ними играть. Папа говорит: да вы рано, так говорите. Мы поиграем, не понравится, не будете с нами играть. Он такой: хорошо. Мы начали играть, начали их выигрывать. Они стали беситься, говорят: как мы бабу можем проигрывать. Бесились. Да, и в конце один парень себе мизинчик сломал на ноге. Да. Его повезли в травмпункт. На следующий день они опять захотели с нами играть. Он говорит: да, девчонки, пойдемте играть. Мы же сказали, что нет, мы с вами не будем. Я думаю, сейчас на вас обратят внимание все тренеры женских сборных по пляжному футболу. В принципе, может быть, у них будет шанс вас переманить как-то. Плавно перейдем к тренерской теме. Я знаю, что в карате тренер — это как второй отец, это идеолог. Так вот, хотелось бы уточнить, как это дело обстоит в фехтовании и кому конкретно нужно вставать в очередь, чтобы стать такими же красивыми и успешными фехтовальщицами. Да, у нас есть замечательный тренер.
Его зовут Захаревич Валерий Владимирович. Он нам всегда помогает, он пример для нас. Да, он очень, делает из нас трудолюбивых, способных спортсменок и верит в наши силы даже больше, чем мы в свои силы. И когда мы только пришли, он нам сразу сказал, что у нас есть потенциал, и то, что... Тренируйте, девчонки, не бросайте. Да, и то, что, он нас выведет к пьедесталу. Ну, так, в принципе, и случилось. Да. Не обманул. Девчонки, а есть у вас какой-нибудь талисман или ритуал, который вы выполняете перед стартом? Или это, скажем, только там прерогативы там, девушек, к примеру? Вы как вообще наблюдаете? Вот на соревнованиях есть такое? Да, есть. У меня есть мишка, мне его мама подарила. Я сережки в него все время втыкала, чтобы не потерялись, чтобы на соревновании, потому что мне много дорого, чтобы носить их. И он мне стал как талисманчик такой маленький. Ну, у меня тоже есть мишка, но он побольше. Ну, у тебя, видимо, больше сережек получается. Нет, я сережки особо не люблю. И, просто мне его друг подарил. Он как-то всегда со мной ездил, и я привыкла, что он всегда со мной. Тоже как-то, я не знаю, поддержка такой. Вообще спортсмены суеверные? Да. Да. Все? Нет, не все, но большинство, мне кажется. Потому что, у кого-то разные всякие привычки. Утром там искупаться, у кого-то утром не купаться, у кого-то там побриться, у кого-то не побриться. Голову помыть, Голову помыть, да. Или там шнурки с какой-то определенной ноги завязывать, или майка определенной какой-то майки выступать. Так что, мне кажется, очень много, конечно. Да. Совсем чуть-чуть остается до старта Олимпиады в Лондоне, меньше месяца. И в составе сборной туда отправились наши ребята из нашего региона. Как вы можете дать прогноз по их выступлениям, какие-то, не знаю, пожелания удачи, возможно? И по поводу всей сборной по фехтованию, и конкретно про наших ребят. Конечно, да, прогнозировать не будем. Но мы очень верим в наших ребят, девчонок. Они сильная команда, особенно по женской шпаге. Будем болеть за них и верить, конечно, что они смогут, выиграют. По мужчинам, ребята, что? Там один только парень поехал, команды нету, да. Но он тоже сильный, он вообще, если он постарается, все в его руках. Да. Павел Сухов, да? Павел Сухов. Желаем удачи. Удачи, да, прижущий. Вы знаете, я когда искал тоже информацию по вам, на одном интернет-сайте я нашел спортивный интернет-сайт там, для голосования по спортсменам, я нашел профайл Виолетты. И там было написано, что у тебя, твоя мечта — это сниматься в кино. И я бы хотел спросить, так ли это в действительности, и если в кино, то в каком и в роли кого? Да, конечно, так. Мне вообще нравится, я смотрю фильмы, мне особенно нравится, как они называют, сейчас скажу, стрелялки там. Боевики, да. Я бы очень хотела сняться. Или в комедии. Но в комедии так, чисто поугарать, а в боевике там прям смотреть. Вообще прям круто. Ну, а ты со шпагой бы хотела там, нет? Нет, наверное, с этими. С автоматом. Может быть, в роли девушки Бонда. We're gonna kill him first. Тоже можно очень, наверное. Как вариант. Даниэла, теперь к тебе. Так сложилось, что мы с тобой перед съемками списывались в одной из социальных сетей. У тебя там стоит очень интересный статус о том, что не стоит жить вечно, что стоит жить ярко. И я хотел тебя спросить, ты считаешь, что, во-первых, живешь ли ты ярко? И это что, это там твой девиз, не знаю, постоянно или... Да, я считаю, что я живу ярко, у меня много всего в жизни происходит, потому что жить вечно и скучно, это вообще ерунда. А если, жизнь насыщенная такая, интересная, то классно. Шикарный вариант, и вечно, и ярко. И вечно ярко? Нет, я думаю... Вечно все равно не получится. Не получится. И то, что, жизнь все время сменяется, и пускай она сменяется.
Девчонки, возвращаясь к теме социальных сетей, сейчас это очень модно, удобно, все этим пользуются, информацию оттуда черпают, общаются и так далее. У вас огромное количество друзей в социальной сети. Я хотел просто спросить, это кто? Это ваши там друзья, коллеги по спорту и, может быть, ваши фанаты? Вы для чего ее используете? Как-то для общения, для продвижения каких-то своих идей? Для общения. Да, для общения. Там девчонки, они же в Москве. Там, да, кто у нас друзья из разных Казани. городов, поэтому нам очень удобно общаться. В основном там спортсмены. Но еще спортсмены, с которыми мы знакомимся там по сборам, по соревнованиям. Знакомимся, потом переписываемся. Да. Класс. Знаете, очень здорово, что есть люди, которые стремятся к поставленной цели и ее добиваются. Девушки, вам большое спасибо, что вы пришли. Было очень приятно с вами общаться. Это были Даниэла и Виолетта Храпины, настоящее и будущее женского фехтования. Дай бог, чтобы все сложилось у вас. Самара всегда ждет вас только с победой. Друзья, ставьте лайки, сердечки, пишите комменты, кого бы вы хотели увидеть, что так, что не так. Мы обязательно все учтем. Это был спорт, заряд на фехтование. Пока. Пока. Чемпионки красавицы, сестры. Надо было про сборную сказать. Не, про сборную надо было сказать. Так хорошо, интонация правильная. Мне просто нравится момент. Вообще круто, когда люди со сборной России. Тут звучит гимн. Надо будет эту порезочку продумать. Яшка, привет. Привет. Да, он бывает строгий, требовательный и, даже иногда требует, больше, чем нам бы хотелось, тяжело. Как же я написала? Да, мне понравился этот кадр. Нормально. Cause I do what you won't do, and you do what I don't do.